22 мая. Клуб Арка. Самый жаркий электро-баттл этого года. Spring in Sounds of Electro. Номинации: Профи, Juniors, Experimental Electro. Судейский состав: Сэм Захаров, Арти Сейбра, Линчес Freedom Pride, Super Electro DJs, Андрей Бутаков and Snam. Спонсоры мероприятия: магазин стильной одежды Footgear 404, студия танца In Pleasure, обучающий курс «Клубный ураган». И я, Сэм Захаров, лично приглашаю именно тебя на это незабываемое событие Spring in Sounds of Electro. Вся информация на samzakharov.com.